Проблема всех Toyota. Стук в рулевой колонке. Причем самое интересное, когда руль в нижнем положении не стучит, а в положении в верхнем. Сейчас окна закроем. Я думаю, будет слышно. Вот слышно стук. Опускаем руль. Стука нет. Сейчас покажу, как эту проблему устранить. Очень просто. Вот он стук. Инструмент, который нам понадобится для этого ремонта. Шестигранник на 6, по-моему. Головка 19. Крестовая отвертка. Звездочка. Ну, в общем, надо будет разобрать все. Сейчас покажу. Снимаем боковые заглушки. Подушку СРС. Подушку безопасности от руля. Подушку открутили. Теперь отцепляем все вот эти провода от подушки, от самой, от руля. И снимаем, откручиваем гайку, снимаем рулевое колесо. Ну, думаю, кому-то показывать может надо, как снимать. А может и нет смысла, люди как бы разбирают. Фиксатор отцепили, и потом снимаем саму фишку. Вот, в принципе, и все. Центральную гайку открутили, провода отцепили. Теперь снимаем руль. Ну, легкими движениями подергал, постучал руками вот так по бокам. И он, в принципе, в Toyota хорошо слазит. Все, руль снимаем и убираем. А еще есть не на всех моделях, еще есть, видать, там курсак стоит. Еще вот эту фишку надо снять. В общем, отцепляем все, что нам мешает для снятия руля. Вот такая картина у нас обрисовалась. Здесь теперь самое главное ни в коем случае не поворачивать подушку. То есть как мы ее сняли, так мы ее оставляем. Это ленточный механизм, чтобы не порвать контакты. Это самое важное. Сейчас откручиваем кожух. 2 болтика, винтика здесь и один вот здесь вот. Ну, я уже буду не глядя крутить, потому что уже знаю. Короче, снимаем. Все, вот теперь сняли кожух. Теперь нам нужно все вот эти фишки подцеплять, для того, чтобы снять нам полностью вот этот вот механизм управления. Он снимается здесь как бы просто и непросто. Здесь есть такой хомут. Мы его пассатижами будем сжимать. И здесь есть такой пластмассовый хвостик. Его нужно будет приподнять. Полностью вся эта конструкция на себя снимется. Сейчас я покажу. Ну вот так вот фишки отцепили. Теперь берем плоскогубцы. Я еще там забыл показать в инструментах, что еще надо будет плоскогубцы. Вот, значит, просто вот этот хомутик сжимаем. Это я уже там язычок немножко подцепил. И как бы эту конструкцию на себя тянем. Вот. Все. Я вот этот механизм полностью снял и убрал. Откручиваем вот этот вот. Пластина здесь стоит для крепления кожуха. Откручиваем вот этот маленький болтушок. И для снятия самой колонки нам нужно будет открутить вот этот шестигранник. И так, с другой стороны покажу, сейчас будет видней. Нужно будет открутить от мотора нижнего и от самой колонки с двух сторон. И потом у нас полностью вся рулевая колонка, она у нас снимется на нас. Сейчас я покажу. Не пытайтесь очень резкими движениями срывать эти болты шестигранники. Они новые, закручены очень сильно.
потому что стоят на фиксаторах. И даже с трубкой откручиваешь, прям шестигранник изгибается, аж в восьмерку закручивается. Поэтому если будете дергать, то здесь просто гнездо можно сразу разбить. Это уже проверено. Даже бывает потом через зубило откручиваешь. Так что имейте в виду. Важная информация. Вот смотрите, мы сейчас 4 болта этих всех открутили, вот направляющие. Вот они вот так выглядят. Это каждая направляющая. Их 4 штуки. 2 я ставлю сюда, 2 с нижнего моторчика ставлю вот сюда. Теперь самое главное нужно, когда колонку снимаем, вот этот нижний моторчик, вот он упал вот так вниз. Вот нужно так его обязательно и поставить обратно. Если мы наоборот провернем либо вправо, либо влево, у нас потом болты вот эти вот стыкующие, направляющие, они у нас не совпадут. Это уже проверено на ошибках. Так, ну сейчас попробую одной рукой. То есть мы просто теперь берем и тупо вытаскиваем этот весь рулевой вал на себя. Вот. Вот, в принципе, и вся любовь. А сейчас что нужно сделать будет с этой штукой, я покажу дальше. Вот что мы имеем. Вот такой вал. Есть валы. Вот этот вал, он стоит на крестовине. Есть валы. Вот здесь стоит пластмассовый демпфер. Такой крестообразная крестовина. Она сделана из пластика. И на пружине стоит. Она как бы является демпфером гашения ударов на биение руля. Некоторым не нравится вот этот вот люфт, потому что он всегда ощущается. Но это сделано для того, чтобы как бы в кочке бьешь, чтобы не отбивало руки на руле. Но я вот буквально вчера делал, что-то не решил снять. Если что, я потом покажу. Если кому интересно будет, спросите, я скажу, как этот пластмассовый демпфер тоже убрать в нем люфт. Он будет такой же жесткий, как обычная крестовина металлическая. Сейчас покажу, что нам нужно сделать вот с этим валом. Здесь обычный алюминиевый, получается, вот эта вот штуковина. И стоит металлическое такое обжимное кольцо. Мы его сейчас снимем. Нам нужно будет буквально чуть-чуть поджать вот этот вал. Потому что если мы перестараемся, мы потом на шлице его не оденем. И нужно будет сжать вот эту втулку. Я ее просто сжимаю в тисках. То есть вот так вот ставлю и то есть уменьшаю, грубо говоря, диаметр. И потом собираю все на место. И этого достаточно. Вот сейчас буквально тисками чуть-чуть раз даванем. Тут главное не переборщить. И вот так как бы сжимаем эту шайбу с двух сторон. Так, вот сейчас я ее сжал. Ну и теперь обратно одеваем. Все, одели на место. Теперь у нас этот вал вот здесь тонкий. Он пластинку это сейчас зажмет, этот конус. И люфт у нас пропадет. Ну все, вставляем вал. Теперь он там бывает, если сильно пережмешь, то прям вообще туго будет входить. Поэтому тут как бы надо очень аккуратно. Можно так передавить, что потом его туда вообще не вставишь. Поэтому как бы вот здесь. Ну и все в обратном порядке собираем. Потом посмотрим результат. Сразу еще по ходу скажу, бывает на машинах есть боковые такие люфты на руле, то есть руль болтается вправо и влево, вот такой люфт, и вверх и вниз. Такой незначительно, но он ощущается очень хорошо. В этом случае разбивает вот эти вот направляющие. Здесь такие заменители стоят специальные, они продаются новые, то есть просто их меняешь и все, и люфт прекращается. Вот теперь мы собрали, сейчас покажу. Опускаем руль вниз. Тишина. Поднимаем руль вверх. Все то же самое. Тишина. Все очень просто. Это делается в течение 2 часов.
Вставляем на место штекера подушки ABS. Благо Toyota Lexus этой фигней не страдает, чтобы там что-то нужно было обнулять и отцеплять. Ну и все, собираем. Ну все, теперь проверяем, зажигание включаем. Подушка у нас, самое главное, должна погаснуть, если у нас контакты все правильно подцеплены. Все, фишка защелкнута. Все, можно ехать проверять. Счастливого пути. Если кому было интересно, пишите. Все, сейчас съездил на дорожный тест. Все замечательно. Как будто новый автомобиль. Этот вариант уже практикуется мной на протяжении 15 лет. В принципе, на всех машинах немножко ситуация разная, но это все очень все просто решаемое даже в гаражных условиях. Так что смотрите, кому на пользу, берите на заметку.